Так, смотрим. Для любителей завертывать все в стрейч-ленту покажу. Вот это вот у нас капуста. Сгнила вся. Ну, тут у меня было качанов 10, наверное. Дальше. Вот это был кабак. Большой кабак. Где-то килограмм на 5-6. Ну как, не то чтобы большой, ну нормальный средний кабак. Все кабаки позгнили. Ну их тут 4 или 3 штуки было. Вот. Завернул в стрейч-ленту, как в интернете там говорят. Это тоже завернул в стрейч-ленту. В общем, фигня это полная, честно говоря. Вот сейчас залезем в погреб в мой. Сегодня у нас какое? 3 марта. Снег еще лежит. Но уже тепло на улице. Где-то плюс 5, плюс 6. Начало уже все таять. Сейчас залезем в погреб, и я покажу те дедовские методы, которые более-менее эффективные. Итак, смотрим. Спустились в погреб. Ну, давайте по морковке сначала. Вот эта вот морковка засунул в стрейч-ленту. Скажем так, процентов 30 сгнило. Но если ее в одиночку засовывать, ну, обматывать, практически ни одна не сгнила. Там из штук 20, наверное, 1 или 2 сгнила и все. А так не погнила. В общем, тут если гамузом ее вот так вот обвертывать, если одна начала гнить, гниет вся. Ну так, в принципе, есть смысл ее хранить. Надо для этого обязательно обрезать вот эти вот попки. Это умри, потому что будет прорастать. У меня там есть видео по этому поводу. Видимо, оно везде обрезано. И даже здесь кончики и с другой стороны обрезаны. Вот, к примеру, вот такая. И она лежит нормально. Буряк тоже обмотал в это, как его в стрейч-ленту. В принципе, очень хорошо себя зарекомендовал. Весь твердый, не вялый, ничего. Достаем постоянно. Ну, это свекла красная. Ну, тоже, видим, плохо это самое кончик обработал. И в итоге немножко проросло. Но лежит хорошо вот это вот. По морковке попалась одна, сгнил пакет. Поэтому надо хотя бы по 3-4 штуки, чтобы не было так жалко. Сегодня 3 марта, чтобы вы понимали. Картошка у меня вот так вот немножко проросла. Тут у нас температура, ну так не видно будет, наверное. Ну, в общем, где-то плюс 2. Нормальная такая температура. Ну и теперь дедовские методы. Те, что действительно зарекомендовали себя хорошо. Ну, видим, капуста. Просто подвешиваю, да и все. Когда собирал, обрезал качан на расстоянии где-то 3-5 сантиметров. Просто для того, чтобы можно было подвязать. Ну, чуть-чуть она тут под это. Это из-за того, что вода шла. Ну, а внутри она довольно-таки хорошая. То есть не гнилая. Вот смотрим вот сюда. Вот, зеленая. Все в порядке. Вот такая вот ерунда. Дальше. По морковке. Вот он, старый дедовский метод, то, что мы делали. Я взял обыкновенный ящик, целлофановый кулек. Вот. Видим, 3 марта и чуть-чуть проросла. Вот. Какая-то морковка здесь. Вот она. Но она твердая, как будто бы ее вчера сюда заложили. То есть песок, это тоже очень эффективный метод. И я скажу так, поэффективнее вот этого вот. Если правильно сделать и заложить песок, то это будет вещь. В общем, как я делал? Песок чистый, не мокрый, ничего. Я его просеял, брал на речке, промытый. Возле двора желательно не брать, потому что там гадят животные наши. Кошки особенно, да и собаки тоже. В принципе, вот такой вот небольшой эксперимент со стрейч-лентой я провел. Кабаки все выкинул в итоге. Это как капусту практически всю выкинул. Оставалась только вот такая вот капуста. Видимо, она висит. Вот это вот чуть-чуть подгнившая. Но это то, что она вверху, и, видимо, мороз ее ударил. Как-то так.
Тут еще надо будет залазить, убирать. На этом все. Ну, все равно, видим, она нормальная еще. То есть в употребление пойдет. Снимаем верхнюю часть. И дальше там уже нормально. Это единственный качан, наверное. А эти все качаны, все нормально. Ну, тут у меня висело штук 10. Еще и там, в дальнем краю тоже висело. Ну, то есть всю зиму пользовались. И еще вот март месяце тоже пользуемся. На этом все. Пользуйтесь, кому надо, кому интересно.